Всем привет, уважаемые подписчики! Сегодня у нас 8 мая. Мы опять на природе, на даче. Сегодня мы будем делать бишбармак. С баранинка уже куплена. Сейчас все покажу, как все делалось. Все по порядку. Не забываем подписываться на канал. Ставим лайки, оставляем комментарии. Всех с наступающим праздником. Сегодня день поминания, завтра день победы. Поэтому еще раз всех с праздником. Всем приятного просмотра. Подписываемся, смотрим. Поехали. Обо всем по порядку. Так как мы находимся на даче, я все заготовил дома, порезал. Вот посмотрите, какая у меня баранинка. У меня и задней части тут есть кусочки. У меня и ребрышки, и ножка. В общем, все тут это. Я ее не просто нарезал, а со вчерашнего дня она у меня вымачивалась. Я поменял 2 воды и оставил на ночь в 3-й воде. Вот утром все слил и пришли на дачу. Так что баранина, даже запаха нету такого, как многие не любят, наоборот, запах. И у меня все по делу. Сейчас поставил уже, развел костер, поставил воду. Сейчас будем кидать мясо и делать, ну, как кому нравится, сурпа или бульон, юшка. Вода у нас закипела, теперь все мясо выкладываем и варим примерно час, пока мясо спокойно не будет отходить от косточек. Мясо закинули и обязательно ложим лук, чтобы он у нас бульон был светлый и вкуснее будет. Все, варим час. Когда у нас все закипело, обязательно убираем пену, потому что, видите, это самая срань, хоть у меня мясо и в 3 водах было вымочено, все равно лишнюю вот эту всю грязь убираем. Варим дальше. Итак, прошел час. Думаю, что мясо уже разварилось. Теперь мы обязательно солим. Соли ложим на ведро. Но я положил где-то 2-2,5 столовые ложки. Теперь я кладу вот такую приправу для мяса, красную. И у меня вот еще есть приправа, вот такая вот, смотрите, я сам делал. Тут чеснок сушеный, несколько травок интересных. Вот тоже это приправки добавляю. Теперь достаем мясо и пробуем. Вот я достал кусочек мяса. Вот еще пар идет. Так, вот смотрите, вы видите, косточки уже спокойно отделяются от мяса. Даже рукой не надо, видите, легко все разбирается. В общем, теперь достаем все мясо и будем закладывать тесто. Теперь все мясо выложил. У нас получилась вот такая горочка. Теперь закладываем тесто. Тесто я вчера подготовил, потому что на даче не очень удобно с ним заниматься. Я вчера раскатал листики. Тесто самое обычное. Чайная ложка соли, муки, воды 150 грамм и муки 450 грамм. Раскатал листы, нарезал и просто высушил, потому что на даче нереально заниматься с тестом. Теперь сейчас все это дело отвариваем. Итак, у нас все сварилось. Теперь выкладываем. Я взял вот поднос. Все еще пар идет. Все тесто выкладываем на поднос. И сверху выкладываем мясо. Вот так вот мы все выложили. Белого лука я накрошил сразу кольцами. И теперь еще зелененьким луком вот так вот украсим. И подаем на стол. Всем приятного аппетита!